Soldier Boy, tell me. Hey, I got the new dance for y'all called the Soldier Boy. You just gotta punch, then crank back 3 times from left to right. Машинка плавает. Машину поймала. Ой, а вода хорошая. Тихо, волн нету. Слушай, вчера волны были. Кстати, да, сегодня волны. О, сейчас снимет. Вон они уже на него кидают. Уже рыба. Нормально поймать. Уже снимет. На пустую. Они даже на мормышку просто ляпают. Видишь, сколько рыб? Ну это я пробную снасть сделал. Так. Надо хлебушком все равно, хлебушком. А вот. Хлебушек-то хлебушек. Ага. Просто Чтобы она это поняла. сейчас Вот пока. так, да. У меня там мормышка, как на зимнюю удочку. Ага. Хотим надурить ее. Хлеб сразу съедают. Что, надо Сейчас придет молодежь, им дают хлеба много, им бросают, сейчас будут такие тут стаи. Да, только поймать, да? Ну да. Это можно хлеб есть. А ты кидай хлеб и лови. Не, ну так тоже. Больше задолбает совет. Ладно, догонишь.
Клюют, он смачно, видал? Вижу, клюют. Точно. Там борода появилась. Я тебе говорю, надо прям над этим. Здесь ты быстрее поймаешь, чем... Куда не сел маханул? Ой, это уже большая. Ну, прям ты вылезет. крупный. Как камеру аккуратно. Это уже большая. Да он поплыла. подкормил, Это и был я. косячок Вон он. маленький. Он хлеба глянь несет. О, сейчас. Я тут сюда. Тут он сейчас будет кидать. Принесли чуть-чуть хлебушка, да? Рыбкам. Мы тут с пакетиком, да, с каким-то. Мы сразу с мяском. Ой-ой-ой. Сейчас будет тут вообще. Вот снимай. Молодец, да? Ну, так, да. Он простая погрудная воде. Надо было маску взять эту. Какой тут наконец? Сколько не быстро это сюда. Как не одна. Те крупнее. Да, здесь черненький, а там не черный. Там Не, это там тоже преломленный. А, Там да? же посветлее вода. Они здесь одинаковые. Только это маленький. Не одинаково. Глянь. Да. Ты будешь сейчас Тут 2 нырять? метра, тут больше. Давай, ныряй. Ты снимаешь? Да. Класс? Класс! Я боюсь, что меня рыба не съест. Она вон там.
Вообще супер, вода классная. И не холодная, и не горячая. Я тебе прям завидую. Вода чистая, вообще приятно. Ну потому что видно раз и мы